Пане Валерію, я знаю, що ви э, знаєте, як відбувалися вибори президента на Луганщині. Дуже добре знаєте, що там відбувалося, тому що ми э, відстежували це за стрічками інформаційних агенцій. Там дуже складна ситуація була і в Луганській області, і в Донецькій області з проведенням президентських виборів. Що там відбувалося вчора? Ну, на самом деле, я теж хочу поздравити тим, що в нас є законно збройний президент. Это очень важно, особенно для Донбасса. Быстрее, думаю, что Петр Пошенко сможет, имея полномочия гаранта Конституции, реально разрешить те проблемы, которые, в общем-то, сегодня есть. А сегодня там на самом деле идет война. Идет война, там тысячи наемников со всего уже мира, не только с России. И нужно принимать соответственно, определенные силовые меры, которые должен гарант Конституции по своим обязанностям. Что, как, что было с выборами? Ну, по существу выборы в основном во всех э, южных районах Луганской области были сорваны, сорваны именно наемниками, потому что наемники там с автоматами, за гранатометами людей не, не только запугивает, а в общем-то физически расправляется с ними плотью до угрозы расстрела, если были э, случаи, что физически э, избивали э, э, членов комиссий. И, конечно, провести эти выборы было нереально. Еще недели три назад, если бы власть на это обратила внимание, выборы можно было бы провести. Потому что на самом деле сегодня там полное безвластие, нет милиции, идет, в общем-то, мародерство грабежи. Люди боятся выходить на улицы. Поэтому, конечно, как, какие могут быть выборы? В северных районах э, там прошли выборы успешно. Потому что, действительно, там э, не успели наемники захватить э, власть. И э, там живут такие же труженики, как и в южных в юж, районах. И они показали, что они проголосовали в общем-то, и показали свое отношение Украине. Это поэтому можно судить. Есть ли сепаратизм среди населения или нет? Мы Подавал, видим, я, что... вас... я хочу сказать, мы же говорим за, за выборы, поэтому я вам говорю, что выборы прошли, и народ показал, что действительно это Украина одна, единая, и не, где возможно, где власть обеспечила возможность прийти на выборы, народ пришел и проголосовал. Пане Валерію, Віктор Янукович сьогодні заявив про те, що голос південно-східних областей, в основному східних, не був почутий і мовляв, ці вибори можна поставити під знак питання, наскільки вони були легітимними? На вашу думку, те, що більшість громадян, які живуть в Луганській та Донецькій областях, не мали такої можливості проголосувати на президентських виборах, чи можна вважати це підставою для того, аби порушувати питання про те, що ці вибори були нелегітимними? Ни в коем случае. Потому что я постоянно, постоянно общаюсь со своими земляками. И ежедневно, по несколько раз в день, в Солчевском, в Перевальском, Красным Лучом. Мой избирательный участок это Красный Луч. Я пришел по паралитарному округу Красного, Красный Луч и Перевальск. Мы соседние города. Я тоже встречаюсь с людьми соседних городов. И просьба людей на сегодняшний день одна в общем-то, что учли, что они, если бы была возможность проголосовали, они проголосовали бы за Порошенко и отдали бы свои голоса именно за то, чтобы был избран президент. И постарались бы то же самое, чтобы в первом туре. Что касается легитимности или легитимности, ну кто, вы знаете, даже мне не хочется говорить, кто может говорить этот преступник, этот убийца о легитимности? Я не хочу даже комментировать. Я думаю, что ему нужно и комментируют такому психиатры о том, что он говорит. И я считаю, что легитимные выборы прошли и слава богу, что они прошли. А самое главное, еще хочу вам сказать, что вчера на участке приходили люди и возмущались, проклинали наемников и уже не боятся, открыто говорят им в глаза, чтобы они уходили, в общем-то и оставили их в спокойствии и дали людям мирно трудиться и мирно жить. Я не хочу оценку давать, действительно, не хочу даже говорить о этом человеке, который дает оценку Украине. Я имею в виду о Януковича. О парламенте. Мне нечего стыдиться перед моими земляками. Я давал свои обещания им, и я их выполнил. Я не был в фракции в партии регионов. Вы понимаете, какое было давление после того, как я выиграл в этом округе. Я... Готов на любые шаги распуститься, что угодно, лишь бы наша Украина процветала, и лишь бы от этого была польза. Но скажите, второй вопрос, как можно сегодня объявлять выборы, если у нас Луганская область, Донецкая область, Крым, мы не проведем в этих трех, трех областях выборы, после того, как наведем порядок, тогда надо смотреть, действительно, будет ли возможность провести выборы. Тогда можно принимать а вы это решение. При... Вы, вы, вы конечно, можете... конечно, если на найду порядок, конечно, нужно принимать решение. Но я хочу сказать теперь самое главное. Я буду говорить только о себе. Я никогда не голосовал и не буду голосовать за те, неважно будет это Порошенко или кто-то другой будет. Если эти законы будут нужны для Украины, я буду голосовать. Если они нужны будут для людей, я буду голосовать. Но когда вот сейчас, в этот момент за последние, на последней неделе законы третьестепенные, даже не второстепенные, и лоббирующие чьи-то интересы олигархов, за такие законы не буду голосовать никогда. Парламент голосовал и дружно голосовал, голосовал за все законы, которые нужны были для обороноспособности страны. Европейские законы, а те, которые, извините, навязывали как шулеры. Понимаете, какая разница между партией регионов или батькищиной? Если там шулерство, там шулерство. Поэтому я за такие законы не буду голосовать. Я еще раз хочу вам сказать, подыгрывать кому-то, подтанцовывать, кто бы то ни было ради того, чтобы бояться, что распустят или не распустят, я лично не буду. Я буду только голосовать за те законы, которые нужны обществу и ну, Украине. Ну, да, мы ну, да, как раз, раз, раз новая, новая, законы как законы эти законы все постоянно набирают 230-240 голосов. Мы сегодня добиваемся, добиваемся, мы сегодня добиваемся, чтобы поставили сенсорную кнопку на, и проголосовали. Хоча больш... ми видим, как батьківщина сопротивляется, як спікер парламенту не хоче ставити на голосування цей вопрос. З цього треба починати. З себя. Дивіться, що все одно ми говоримо про списки, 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 списки. Це корупція, це буде політична корупція. Будеть продавати місця по 10 мільйонів, я продавав в цьому списками. Там не можно его продать. Почекайте, там, там, почекайте я стоит да? проходить Мажоритарщик представляет интересы, я защищаю интересы своих людей. Я каждый раз знаю, беседуя с ними. Я, Я реально, реально не вижу. Восьму. Я знаю, что такие мажоритарщики. Пане Валерий, мы разумеем, кто такие мажоритарные, кто да убирается по попасть... партийным сборкам. Пане Андрею, попасть в парламент. Не, вам нет, да, интересно политические списки. Это коррупция. До чего привела батьківщина и до чего привела партия региона? Вот вам и списки. Пан Опора ä, президенту такая, как мы сегодня говорили, и не нужна. У него достаточно полномочий, чтобы действительно решить то, что все эти проблемы, которые есть, и привести Украину. К процветающему государству. А те депутаты, которые действительно позорят именно народного депутата, должны покинуть парламент.